Друзья, приветствую. Еще один камин. Завершили мы его. Наша задача была облицевать его камнем, поставить деревянную балку, сделать банкетную часть и облагородить топку. Там мы поставили чугунные панели. Панели делались на заказ. Сначала снималось лекало и потом отвозилось уже производителю. Вот это вот дубовая балка сверху. Это дуб настоящий, старый, он не состарился. Его никак не обрабатывали, просто покрыли его маслом. Он имеет вот такую вот фактуру. Выше уже хвойное дерево обработанное. Дымоход, дымосборник. Вот эта часть, это тоже старый дуб. Так получилось. Проект длился весь суммарно где-то месяца полтора. Были разрывы. Долго ждали, пока сделают. Чугун отольют. Дерево также искали долго. То есть были такие временные разрывы.